Вы когда-нибудь задумывались, что происходит под вами, когда заходите в океан? Казалось бы, все спокойно, вода прозрачная, солнце отражается в волнах, ноги касаются песчаного дна, но вот еще один шаг, и почвы под ногами больше нет. Внизу пустота. Или нет? Океан — это другая вселенная, где все подчинено законам, далеким от человеческих. Мы привыкли считать себя хозяевами планеты, но в воде мы беспомощные гости. И есть существа, которые об этом хорошо знают. Акулы — это не просто рыбы, а идеальные охотники, отточенные эволюцией за сотни миллионов лет. Они видели, как на Земле появились и исчезли динозавры, пережили ледниковые периоды, а теперь наблюдают за нами. Их тело — совершенная машина выживания. Акулы чувствуют вас задолго до того, как вы их заметите. У них есть особые рецепторы — ампулы Лоренцини, которые улавливают даже самые слабые электрические импульсы. Проще говоря, они видят ваше сердцебиение. Неважно, как тихо вы плывете или насколько замерли, ваша паника выдаст вас. И если акула заинтересуется вами, вы об этом не узнаете до последней секунды. Ее атака — это молниеносный бросок. За доли секунды она развивает скорость, сравнимую с движением автомобиля на трассе. Вы не успеете среагировать, потому что даже не увидите, откуда она пришла. В 90% случаев акулы нападают снизу, из темноты, именно поэтому их жертвы ничего не замечают до самого удара. И самое страшное, у нас нет точных данных, сколько еще неизведанных видов акул скрывается в глубинах. Мы исследовали океан всего на несколько процентов. Остальное — тьма, которая может скрывать что угодно. После этой информации вы все еще хотите зайти в воду? Ловушка подводной клетки. Дайвинг в клетке — популярное развлечение. Люди опускаются под воду, считая, что между ними и океанскими хищниками есть надежная преграда. Но те, кто сталкивался с акулами вблизи, знают, никакой металл не дает полной защиты. Большая белая акула – один из самых мощных хищников океана. Средняя длина взрослой особи около 15 футов, но встречаются гиганты под 20. Вес как у небольшого внедорожника. И эта махина, движимая инстинктом охотника, не привыкла сдаваться перед преградами. Известны случаи, когда акулы врывались в клетки. Их челюсти, способные раздавить кость одним укусом, легко деформируют металлические прутья. У акулы нет костей. Ее скелет состоит из гибкого хряща, что делает ее невероятно подвижной. Если она найдет минимальную щель, ее гибкое тело протиснется внутрь. Но даже если прутья выдержат, это не значит, что вы в безопасности. Недавние кадры из Мексики показывают, как белая акула, разогнавшись, врезалась в клетку с такой силой, что конструкция подалась назад, чуть не оборвав крепление. Все это сопровождалось тем, что можно назвать абсолютным кошмаром. Хаотичное движение воды, удары массивного тела, паника дайвера, который оказался лицом к лицу с хищником. Важно понимать, акула не злобное существо, которое хочет убивать все живое. Это совершенный хищник, движимый природными инстинктами. Если она видит добычу, она атакует. И клетка для нее всего лишь еще одно препятствие, которое можно преодолеть. Теперь представьте, что вы внутри, за тонкими прутьями, а снаружи гигантская пасть с сотнями зубов. Каково вам будет в этот момент? Атака на лодку. Представьте, спокойный день, легкий ветер, лодка качается на волнах. Все идет по плану, до тех пор, пока под водой не начинает двигаться что-то огромное. Тень, длиннее лодки, появляется внезапно. Сначала она просто скользит рядом, словно изучая, но вдруг резкий толчок. Судно дрожит, и этот момент полностью меняет все. Атаки акул на лодке не миф. Особенно если речь о белых акулах и их ближайших родственниках, тигровых акулах. Эти хищники способны достигать длины 15-20 футов и веса, сравнимого с небольшим автомобилем. А теперь представьте, что эта махина с разгона врезается в корпус вашего судна. В 2017-м у побережья Южной Африки на камеру засняли момент, когда большая белая акула атаковала туристическую лодку. Люди сначала думали, что она просто проплывет мимо, но нет. Она развернулась и на полной скорости ударила в борт. Удар был таким сильным, что судно накренилось. Ученые считают, что такие атаки происходят не просто так. У акул нет лап, они изучают окружающий мир зубами. Иногда их привлекает движущийся объект, вибрации мотора или отражение солнечных лучей. Они могут попробовать на вкус все, что покажется им потенциальной добычей. Встречались случаи, когда акулы кусали буйки, куски пластика и даже металлические конструкции. Но бывает и другое. Акулы чувствуют запах крови в воде на огромных расстояниях, более 300 футов. Если поблизости раненая рыба или туша морского животного, хищник может войти в режим охоты, и тогда ему уже не важно, что перед ним — лодка, каяк или даже каякер.
В 2020-м в Австралии большая белая акула напала на рыбака в каяке. Мужчина рассказывал, что просто сидел и удил рыбу, когда вдруг лодка буквально взлетела в воздух. Он оказался в воде, а в нескольких футах от него плавал силуэт с поднятым спинным плавником. Акула сделала круг, ударила по перевернутому каяку и исчезла. Мужчине повезло, что рядом оказался другой катер, иначе шансов выбраться у него почти не было. Что делать, если акула напала на лодку? Первое – сохранять равновесие. Многие катера переворачивались не от атаки, а из-за паники пассажиров. Второе – не прыгать в воду. Там вы легкая добыча. И, наконец, третье. Если судно небольшое, а акула продолжает кружить рядом, попытаться отплыть от места атаки, не создавая лишних движений. Но, если честно, в такой ситуации лучшая тактика – молиться, чтобы хищник потерял интерес. Теперь подумайте, океан огромен, и никто не знает, сколько еще подобных случаев не попало на камеру. Вы уверены, что, катаясь на лодке, под вами нет чего-то, что уже следит за вами? Пляжное пробуждение. Жаркий день, теплый песок, десятки людей в воде, дети плескаются, взрослые отдыхают, волны лениво накатывают на берег, и никто не подозревает, что прямо под поверхностью воды затаилась смерть. Случаи нападения акул на людей на пляжах происходят каждый год. Чаще всего это связано с тем, что акула принимает человека за свою обычную добычу – морского льва или рыбу. Но иногда причины кроются глубже. В 2019-м в Калифорнии мужчина просто плыл в нескольких десятках футов от берега, когда внезапно его затянуло под воду. Свидетели утверждали, что вода мгновенно окрасилась в красный цвет. Это была большая белая акула. В этом регионе они не редкость, но такое нападение шокировало даже местных рыбаков. По их словам, в воде в тот день не было ни крови, ни следов раненой рыбы, которая могла бы привлечь хищника. А это значит, что акула атаковала осознанно. Ученые объясняют, что такие атаки могут быть следствием любопытства. Акула не видит, кто перед ней, она изучает. Именно поэтому многие выжившие после нападения говорили, что хищник просто сделал один пробный укус и отплыл. Но этот пробный укус может стоить человеку жизни. Давление челюстей белой акулы сравнимо с падением бетонной плиты весом в 2000 фунтов. Опасность возрастает в мутной воде. Если океан неспокоен, акула хуже различает силуэты, а значит может принять купающегося за добычу. Особенно опасны места рядом с устьями рек, где вода смешивается с пресной. В таких зонах охотятся тигровые акулы, вторые по опасности после белых. Они агрессивны, нападают без предупреждения и способны преследовать добычу, даже если она пытается скрыться на мелководье. Но самые страшные кадры – это нападения на пляжах, полных людей. Представьте, десятки отдыхающих, смех, разговоры и вдруг резкая смена атмосферы. Крики, паника, люди бегут к берегу, а кто-то уже не выходит из воды. Одно мгновение, и океан напоминает, кто здесь хозяин. Как не стать жертвой? Во-первых, не купаться в сумерках – это время активной охоты акул. Во-вторых, избегать мест, где птицы и рыбы ведут себя странно, возможно, в воде уже есть хищник. И, наконец, если вы увидели акулу, не пытайтесь бежать. Резкие движения привлекают ее внимание. Отступать надо медленно, не теряя из виду хищника. Но что, если вы уже в воде и рядом появляется плавник? Если быть честным, шансов у вас мало. В этот момент все решают секунды. Главное не поддаваться панике и надеяться, что акула не сочтет вас легкой добычей. Потому что если она решила атаковать, времени на побег у вас не будет. Белая акула – машина для убийств. Вы видели, как охотится большая белая акула? Это не просто рыба, это совершенный убийца, созданный природой. Представьте, вы плывете в открытом океане. Все тихо, только размеренные звуки воды. Но где-то там, внизу, на грани видимости, мелькает тень. Она кружит, изучает вас. Она подождет, пока вы потеряете бдительность. И затем молниеносный бросок снизу. Белая акула – один из самых опасных хищников на планете. В среднем ее длина 15-20 футов, но зафиксированные особи более 25. Вес как у внедорожника. Теперь представьте, что эта махина со скоростью гоночного болида набрасывается на добычу. Когда белая акула атакует, она не просто кусает. Ее челюсть – это идеальный инструмент расчленения. Давление при укусе около 2 тонн на квадратный дюйм. Это значит, что она может раздавить череп, проломить кости и оторвать конечность одним движением. Ее зубы — это настоящие лезвия, острее бритвы. Они устроены так, что после каждого укуса во рту тут же вырастают новые. У акулы может быть до 3000 зубов одновременно, и они постоянно обновляются. Но ее самая страшная способность — это терпение. Белые акулы никогда не бросаются на добычу сразу. Они могут долго следить за жертвой, изучая ее поведение. Они понимают, что раненая или ослабленная добыча – легкая мишень. Именно поэтому акулы любят нападать на одиночных пловцов или серфингистов. Одинокий силуэт на воде для них – как маяк.
Ученые зафиксировали несколько случаев, когда белая акула играла с добычей, прежде чем убить ее. Она может несколько раз кусать и отпускать, выжидая, пока жертва истечет кровью. Почему? Потому что так меньше шансов на сопротивление. В 2018-м у берегов Австралии белая акула напала на серфера. Она сначала сильно ударила его снизу, сбив с доски, затем развернулась и начала кружить. Серферу удалось забраться обратно, но акула не ушла. Она сделала еще несколько кругов, выжидая момент. Мужчина спасся только потому, что рядом оказались другие серферы, которые создали стену из досок, отпугнув хищницу. Теперь представьте, вы в воде, а вокруг тишина. Вы уверены, что под вами нет хищника, который уже выбрал вас своей следующей жертвой. Тигровая акула – убийца без страха. Если белая акула – это хладнокровный убийца, то тигровая акула – это безжалостный пожиратель всего живого. Она не просто охотится, она уничтожает. Все, что попадает ей в рот, превращается в добычу. Тигровая акула получила свое название из-за полос на теле, но ее характер больше похож на поведение дикой кошки. Она терпелива, умна и невероятно опасна. В среднем она достигает 15 футов в длину, но зафиксированы особи свыше 20, а ее вес можно сравнить с весом 2 мотоциклов. В отличие от белой акулы, тигровая не бросает жертву после первого укуса. Она атакует, а затем продолжает рвать добычу, пока не добьется своего. Именно поэтому ее считают одной из самых агрессивных акул в мире. Белая акула может отпустить, если поймет, что перед ней непривычная добыча, а тигровой все равно, она съест вас, даже если поймет, что вы не морской лев. Эти акулы охотятся в ночное время и любят заплывать в прибрежные воды. Они могут подойти так близко к берегу, что люди даже не догадываются об их присутствии. В 2009-м у побережья Гавайев группа туристов решила искупаться ночью. Один из них заплыл чуть дальше, и через секунду его утащило под воду. Свидетели видели, как вода взбурлила, а затем появился плавник. Через несколько секунд тело всплыло, но уже без руки. Это была тигровая акула. Они не просто нападают, они преследуют. Если тигровая акула заметит вас, шансов уйти у вас практически нет. Эти акулы часто нападают даже на профессиональных дайверов. Они не боятся клеток, не боятся людей и не отвлекаются на другие объекты, если уже выбрали цель. Их желудки находили самые неожиданные вещи. Автомобильные номера, куски лодок, консервные банки. Они буквально пожирают все. Если что-то движется, они это атакуют. Теперь представьте, что вы купаетесь в океане ночью. Вода темная, не видно дна. А рядом с вами, возможно, уже кружит существо, которому все равно, кто вы. Оно просто хочет есть. Лимонная акула – скрытая угроза. Лимонная акула звучит безобидно, правда? Как будто это просто еще одна разновидность экзотической рыбы, которая безвредно скользит в толще воды. Но вот что важно понять. В океане нет добрых акул. Нет тех, кого можно назвать безопасными. И лимонная не исключение. В среднем эта акула вырастает до 10-11 футов, но встречаются особи и побольше. Она тяжелая, мощная, и ее тело идеально приспособлено для стремительного броска. Лимонная акула обитает в мелководных водах, у берегов, в лагунах и бухтах. Она не любит глубины, а значит заплывает туда, где отдыхают люди. Эти акулы часто встречаются в местах, популярных среди дайверов. Они изучают, приближаются, кружат вокруг. Чаще всего они действительно ведут себя спокойно, до поры до времени. Но проблема в том, что лимонные акулы обладают одной особенностью. Они могут резко переключаться из пассивного состояния в агрессивное. Один неверный жест, и эта акула из любопытного наблюдателя превращается в убийцу. В 2017-м на Багамах произошел случай, который попал на камеру. Дайвер погружался к стае лимонных акул, держа в руках камеру. Они вели себя спокойно, позволяли подплывать близко. Но в один момент одна из акул внезапно изменила траекторию движения, резко развернулась и укусила дайвера за руку. Мужчина успел отдернуть конечность, но на кадрах видно, если бы ее хватка была чуть сильнее, он бы лишился кисти. Ученые до сих пор не знают точную причину таких атак. Одна из гипотез — лимонные акулы обладают высокой территориальностью. Они могут долго терпеть присутствие человека, но когда пересекается невидимая грань, атака неизбежна. Кроме того, у лимонных акул невероятно мощные челюсти. Давление их укуса ниже, чем у белой или тигровой акулы, но зубы расположены так, что они не рвут, а дробят плоть. Это делает их укусы крайне опасными. Но самое пугающее в лимонных акулах — их поведение. Они часто охотятся в группах. Представьте, вы в воде, вокруг вас несколько акул. Они двигаются плавно, почти лениво. Но вдруг одна ускоряется, затем другая. И через секунду все превращается в хаос. Поэтому не дайте названию себя обмануть. Лимонная акула — это не про спокойствие, это про непредсказуемость. И если вам кажется, что она просто плавает рядом из любопытства, возможно, она уже делает выбор, с какого места начать свою охоту. Мегалодон — легенда или реальность?
Вы слышали, что мегалодоны вымерли, что их больше не существует? Ну да, официально. Но если все так просто, почему каждый год появляются кадры, на которых засняты огромные тени, скользящие в толще воды? Почему рыбаки находят гигантские следы укусов на китах? Почему глубины океана по-прежнему скрывают слишком много тайн? Давайте разберемся. Мегалодон – крупнейшая акула в истории. В среднем ее длина достигала 60 футов, но есть находки, указывающие, что встречались особи и больше. Челюсти мегалодона были настолько огромными, что в них спокойно мог поместиться взрослый человек. Давление укуса в 10 раз больше, чем у белой акулы. Он не просто кусал, он разрывал добычу на части. Официально считается, что мегалодоны вымерли около 2,5 миллионов лет назад. Но вот что странно. Находки их зубов продолжаются. В 2022 в Атлантическом океане нашли зуб, который по оценкам оказался значительно моложе, чем следовало бы. Кроме того, на телах китов находили следы огромных укусов, которые не могли принадлежать ни одной известной акуле. Еще один случай произошел в 2014. Австралийские исследователи установили трекер на большую белую акулу, чтобы отследить ее поведение. Через несколько дней метка показала резкое падение на глубину около 2000 футов, затем повышение температуры и странные перемещения. Единственное логическое объяснение. Акулу что-то проглотило. Но что может съесть 15-футовую белую акулу? Именно поэтому теория о том, что мегалодоны могут скрываться на больших глубинах, до сих пор будоражит умы ученых. Мы исследовали океан всего на 5%. Остальное — бесконечная тьма, в которой может прятаться что угодно. Но что, если он все еще существует? Что, если в самых глубоких впадинах живет гигантский хищник, избегающий контакта с людьми? Возможно, мы просто не готовы к встрече с ним. Ведь если мегалодон поднимется на поверхность, то никакие подводные клетки, лодки и катера не помогут. Так что точно ли вы хотите знать правду? Океан – арена безжалостной битвы. Вода всегда казалась вам чем-то успокаивающим? Волны накатывают на берег, шум прибоя убаюкивает. Но вот реальность: под поверхностью океана происходит постоянная война. Это не место для слабых. Здесь никто не играет по правилам. Каждую секунду в глубине разворачивается бесшумное сражение между хищником и жертвой. И если вы думаете, что люди в этой системе находятся хотя бы на каком-то месте в пищевой цепи, то спешу разочаровать. В океане мы никто. Акулы — идеальные убийцы. Их атаки рассчитаны до миллиметра, их реакция быстрее вашей мысли. Большая белая охотится молниеносно, используя силу и скорость. Тигровая не торопится, но если она выбрала цель, то будет следовать за ней до конца. А есть еще те, о которых вы, возможно, даже не слышали. Кто-то из вас знает, что такое океанская короткоплавниковая акула? Это настоящий ночной кошмар. Она редко попадается на глаза, но если появляется рядом с вами, значит, у вас проблемы. Эта акула известна тем, что вела настоящую охоту за выжившими после крушения кораблей. Зафиксированы десятки случаев, когда она нападала на людей, оказавшихся в воде. Во время Второй мировой войны, когда американский крейсер «Индианаполис» был потоплен, сотни выживших оказались в открытом океане. Они провели в воде 4 дня. И именно в это время началась охота. Очевидцы рассказывали, что сначала акулы просто кружили рядом, проверяя, кто из людей ослаб. А потом начался настоящий кошмар. Они нападали снизу, утаскивая по одному. Вы думаете, что это история из прошлого? Атаки продолжаются. В 2019 в Карибском море произошел случай, когда короткоплавниковая акула атаковала рыбака, который случайно упал за борт. Спасатели нашли его через несколько часов. Или то, что от него осталось. Понимаете, в чем разница между океаном и сушей? Здесь вам никто не поможет. Никакие стены, никакие технологии не защитят вас от законов природы. Вода — это чужой мир. И если вы попали сюда, то живым останется только тот, кто сильнее. Финальный удар. Оставьте свои мысли. Итак, теперь вы знаете, кто правит океаном. Вы слышали истории о нападениях, о бесшумных атаках из глубины, о гигантах, скрывающихся в тени. Теперь вопрос: что вы будете делать с этой информацией? Потому что правда в том, что все это может случиться снова. Прямо сейчас, в этот момент. Где-то в мире акула следит за движущейся тенью в воде, вычисляет траекторию удара. Прямо сейчас кто-то заходит в океан, даже не догадываясь, что он уже стал частью этой безжалостной игры. Но самое пугающее — это неизвестность. Мы исследовали лишь 5% мирового океана. Что скрывается в остальном? Какие существа, возможно, прячутся в глубинах, просто не попадаясь нам на глаза? Каждый год океан напоминает, что мы — гости на его территории. Каждый год происходят атаки, о которых не всегда даже сообщают. А сколько случаев остается неизвестными? Сколько людей исчезло в воде, и никто не знает, что с ними случилось? Теперь задумайтесь, если завтра вам предложат прыгнуть в океан, зная все это, вы решитесь? Или вы предпочтете остаться на суше,
понимая, что вода хранит слишком много тайн, которые лучше не раскрывать. Оставьте свои мысли, потому что океан слышит.